Приветствую, друзья! Меня зовут Антон Епифанов. Я врач-невролог. Занимаюсь лечением грыж межпозвонковых дисков. Ну и, в принципе, знаю о грыжах все. Сегодня попробуем разобраться с таким вопросом, который недавно мне задал один пациент. Почему больно в спине, когда я чихаю и когда натуживаюсь? Вообще, когда ко мне приходят пациенты, начинается его осмотр, то есть такие краеугольные вопросы, получив на которые ответ «да», я начинаю предполагать все-таки, что там грыжа. И первый вопрос, я спрашиваю, как вы надеваете носок? Пациент с болью, с корешковой болью не может надеть носок на ногу, потому что ногу нужно подтянуть к себе, а корешковая боль мешает ему сделать это движение. Причем, если у человека болит тазобедренный сустав, он тоже не может поднести к себе ногу, но он отмечает ограничение и боль в паху. А человек с грыжей отмечает боль по задней поверхности ноги. И чем сильнее я сгибаю ногу, чтобы нацепить обувь, тем сильнее тянет не заднюю поверхность ноги. А второй вопрос, который я задаю, а когда вы чихаете и кашляете, у вас случаем боль не увеличивается, не нарастает? Пациенты с острыми грыжами всегда говорят «да». Они даже некоторые отмечают, что им нужно подойти к чему-то, схватиться и подготовиться к тому, чтобы чихнуть, потому что иначе у него могут вообще отказать ноги, он вообще стоять не сможет от боли. Как работает этот механизм? Ну, у нас есть позвоночник, в позвоночнике находится спинной мозг. Спинной мозг окружен дуральной оболочкой, дура матер. Это такой мешок, сак, да? У этого мешка есть такие карманы, дуральные штаны. Штанишки, в которых лежат вот эти нервные корешки. Постепенно эти штанишки формируются в оболочку нерва, и уже нерв уходит на периферию. Так вот это вот дуральные штанишки, представьте себе, что грыжа выпадает и давит в этот дуральный карманчик. Грыжа туда, воспаление туда. И когда мы чихаем и кашляем, то вот повышение давления ликворного, то есть там же жидкости, вот это все нервные образования висят в жидкости. Для чего? Ну, жидкость создает буфер, чтобы нервы не терлись, чтобы они спокойно находили жидкость. Это безопасная для них такая механическая среда. Теперь представьте, что во время чихания, кашля у меня резко повышается ликворное давление на 5 миллисекунд. И вот этот удар жидкости с повышением давления летит и врезается прямо в больное место в области этого дурального кармашка. Причем так интересно, у нас же корешки выходят, они же идут в латеральные карманчики, еще специальные костные. Там и так узко. Еще этот удар ликворный. Теперь представьте, что грыжа – это же воспаление, это очаг, ну, врачам будет понятно, демиелинизации. Это когда корешок сам по себе воспален. Там еще механически он поддавлен, то есть на него и так давит. Давление грыжи обычно недостаточно, чтобы полностью прекратить аксональный ток, то есть, ну, все равно работает корешок, да. Но вот этот ликворный удар, он тоже, кстати, не способен во время чихания повредить корешок. Но боль он усиливает, конечно, многократно. И еще несколько тонких анатомических моментов. У нас есть форамен. Форамен – это отверстие между позвонками, межпозвонковое отверстие. И это отверстие только несведущему обывателю кажется обыкновенной дыркой. На самом деле в эту дырку входит у нас несколько вен, артерии входят, лимфатические сосуды, сам нервный корешок, жировая клетчатка, пространство ограничено. Если пространство ограничено, представьте, если туда вылезло дополнительное какое-то вещество, которое имеет некий объем, грыжа, да, то пространство еще уже стало. Если диск просел, еще уже. А теперь задумаемся о венах. У нас в этом отверстии есть вены. Если артерия имеет твердую армированную стенку, она не сжимаема, то вена, она не имеет такой стенки. Она на всех снимках, она может быть неровная. Если это кадаверный материал, то есть в анатомичке мы видим препарат, то мы можем увидеть, что стенка вены полностью спалась, но она мягкая. Представим себе, что во время воспалительных заболеваний, в том числе грыжи, часто у людей формируется венозный стаз. Венозный стаз – это когда вены расширяются, и венозная кровь как бы застаивается в этой области. Иногда это можно даже увидеть на МРТ, но не всегда при грыжах. Теперь представьте себе, что еще вены там надулись, набухли, и в это же место еще долбится вот этот ликворный толчок от кашля, чихания или натуживания. То есть человек может сидеть на горшке, и у него от натуживания сильно стреляет в ноги. Или он там чихнул. Да? Как люди обнаружили венозный фактор, вот этот вот застой венозный? У меня была такая пациентка, а потом мне пришлось почитать статьи на эту тему.
У нее тромбоз нижней полой вены. Тромбоз нижней полой вены у пациентов возникает, в основном это, допустим, женщина, которая употребляет оральные контрацептивы. Они повышают свертывающую систему, возможности свертывающей системы крови и тромбообразование. Вот у нее образовался тромб. Как организм себя ведет, когда где-то образовался тромб? У него есть шунты, то есть механизм, когда кровь начинает течь не по нижней полой вене, а по системе вен позвоночного канала. И на МРТ мы тоже можем видеть расширение вен позвоночного канала. И эти люди с тромбозом нижней полой вены часто жаловались на боли в нижней части спины. У меня была такая одна пациентка, а потом я нашел научное подтверждение, что уже такие кейс-репорты, то есть сообщения о подобных случаях, они в научной литературе, в медицинской уже встречались. То есть из 1000 человек, которые страдали болями в спине, там, у 10 были найдены вот подобная симптоматика, то есть тромбоз нижней полой вены. И по факту, что у нас получается? У нас есть узкое межпозвонковое отверстие, дуральные штанишки, венозное сплетение. Все это застаивается, воспаляется. Там образуется постепенно фиброз. Вы знаете, что из-за того, что там нет кислорода, давно все воспалено и болит, годами человек лечился, образовался еще и фиброз. Поэтому любой чих, резкое движение, повышение ликварного давления, получается боль в корешке. Так что, если вы чихаете, кашляете, испытываете боль, отдачу болевую в ногу или в спину, то вам стоит выполнить МРТ-исследование, чтобы посмотреть все-таки на структуру и причину этой боли. Сходите к неврологу. Невролог наверняка сможет разобраться с этой проблемой. Не всегда такие ситуации решаются хирургически. Иногда достаточно упражнений, иногда достаточно просто получить консервативное лечение. Ну и немножко научного экстаза. Я посмотрел вот эти исследования про чихание и кашель. Вы не представляете, какие ученые молодцы, что они творят. Они сначала делали стеклянную трубку и специальный моторчик, который нагнетал жидкость в эту трубку, и мерили давление в разных местах этого имитированного позвоночного канала, стеклянная трубка. Потом они подумали, что стеклянная трубка, она же не растяжима, а ткани человеческого организма растяжимы. Они меняли ее на силиконовую трубку, на специальные резиновые трубки, чтобы еще больше сымитировать естественные условия. Ну а еще выяснил, что вот эти ликварные толчки, чихание, кашель могут даже вызвать такое заболевание при наличии определенных условий, как сирингомиелия, вот это приобретенное, когда полости внутри спинного мозга. Ну, короче, видите, вопрос простой, а ответ сложный. Но теперь вы знаете, что есть еще один опасный симптом, на который вы должны обращать внимание. Все. Подписывайтесь на телеграм-канал, там у меня будут интересные аудиосообщения. Послушайте на ночь. Пока-пока.